Костер. У поворота с большой дороги, у столба, указывающего путь на проселок, горел в темноте костер. Я ехал в тарантасе тройкой, слушал звон поддужного колокольчика, дышал свежестью степной осенней ночи. Костер горел ярко, и чем ближе я подъезжал к нему, тем все резче отделялось пламя от нависшего над ним мрака. А вскоре стало можно различить и самый столб, озаренный споднизу, и черные фигуры людей, сидевших на земле. Казалось, что они сидят в каком-то хмуром подземелье, и что темные своды этого подземелья дрожат от переплетающихся языков пламени. Когда его отблеск коснулся голов тройки, люди, сидевшие у костра, повернулись. Позы у них были внимательные, лица красные. Собака вдруг вырезалась на огне и залаяла. Потом поднялся с земли один из сидевших. В низком пространстве, озаренный костром, он был огромен. «Ирла!» — гортанно и глухо крикнул он на собаку. Остановив лошадей, я попросил спичек. «Добрый вечер. Нельзя ли закурить у вас?» За лаем собаки человек, который выжидательно встал передо мною, крепкий, широкогрудый старик в бараньей шапке и накинутом на плечи кожухе, не расслышал, злобно топнул ногой. «Ах, каторжно!» — крикнул он на овчарку и, не спуская с меня подозрительного взгляда, громко прибавил гортанным цыганским говором: «Добрый вечер, пану, а шо милости его завгодно буде?» Ноздри у него были вырезаны резко, борода доходила до самых глаз. И в этих черных глазах, в черных жестких волосах, густо вьющихся из-под шапки, в жесткой кудрявой бороде во всем чувствовалась дикость и внимательность степного человека. «Да вот закурить нечем», — повторил я. «Дайте, пожалуйста, пару спичек». «А хиба ж есть спички у цыган?» — спросил старик. «Может, пан от костра запалит?» Он отошел к костру, наклонился и спокойно кинул на ладонь руки раскаленный уголь. Я поспешил приставить к нему папиросу и кинул 2-3 быстрых взгляда на маленький табор. Один из сидевших был рыжий оборванный мужик, видно, бродяга рабочий с низов. Другой молодой цыган. Он сидел горделиво, откинув голову назад, и, охватив руками поднятые колени, искоса смотрел на меня. Синевато-смуглое лицо его было тонко и очень красиво. Белки глаз выделялись на этом лице, и глаза казались изумленными. Одет он был щеголем: тонкие сапоги, новый картуз, городской пиджак, шелковая лиловая рубаха. «Может, пан блукает?» — спросил старик, кидая уголь. «Нет», — сказал я, и еще раз взглянул за костер, который слепил меня своим ярким мерцанием. И тогда из темноты выделились серые полы большого разлатого шатра, брошенная дуга и оглобли телеги, а возле них самовар, горшки и большая перина, на которой лежала толстая цыганка в лохмотьях, кормившая грудью полуголого ребенка. Над всем же этим стояла девочка лет 15 и задумчиво смотрела на меня печально призывными глазами необыкновенной красоты. «Може проводить пана?» — повторил старик живо. «Нет, спасибо», — поспешил я ответить и откинулся в задок тарантаса. «Пошел!» Лошади тронули, копыта дружно застучали, а колокольчик так и залился жалобным стоном, перебивая лай бросившейся за нами собаки. Не было больше тепла и запаха горящего бурьяна. В лицо веяло свежестью ночи, и опять темнее в сумраке бежали навстречу мне поля. Черная дуга высоко вырезалась в небе и, качаясь, задевала звезды. Но еще ярче, чем у костра, видел я теперь черные волосы, нежно-страстные глаза, старая серебряная маниста на шее, и в запахе росистых трав, и в одиноком звоне колокольчика
В звездах и в небе было новое чувство, томящее, непонятное, говорящее о какой-то невознаградимой потере. Камарк. Она вошла на маленькой станции между Марселем и Арлем, прошла по вагону, извиваясь всем своим цыганско-испанским телом, села у окна на одноместную скамью и, будто никого не видя, стала шелушить и грызть жареные фисташки, от времени до времени поднимая подол верхней черной юбки и запуская руку в карман нижней, заношенной, белой. Вагон, полный простым народом, состоял не из купе, разделен был только скамьями, и многие, сидевшие лицом к ней, то и дело пристально смотрели на нее. Губы ее, двигавшиеся над белыми зубами, были сизы. Синеватый пушок на верхней губе сгущался над углами рта. Тонкое, смуглое, темное лицо, озаряемое блеском зубов, было древне дико. Глаза долгие, золотисто-карие, полуприкрытые смугло-коричневыми веками, глядели как-то внутрь себя, с тусклой первобытной истомой. Из-под жесткого шелка смольных волос, разделенных на прямой пробор, вьющимися локонами падавших на низкий лоб, поблескивали вдоль круглой шейки длинные серебряные серьги. Выцветший голубой платок, лежавший на покатых плечах, был красиво завязан на груди. Руки сухие, индусские, с мумийными пальцами и более светлыми ногтями, все шелушили и шелушили фисташки с обезьяньей быстротой и ловкостью. Кончив их и стряхнув шелуху с колен, она прикрыла глаза, положила нога на ногу и откинулась к спинке скамьи. Под сборчатой черной юбкой, особенно женственно выделявшей перехват ее гибкой талии, кострицы выступали твердыми бугорками плавных очертаний. Худая, голая, блестевшая тонкой загорелой кожей ступня была обута в черный тряпичный чувяк и переплетена разноцветными лентами, синими и красными. Под Арлем она вышла. «Сетун Камаргес», — почему-то грустно сказал, проводив ее глазами, мой сосед, измученный ее красотой, мощный, как бык провансалец, с черным в кровяных жилках румянцем.